Це не двір. Поверховість будинку два, два поверхні. Ну тут велика така чи маленька. будівля. Ну так а я для чого тут? Скажи мені, пожалуйста. Не, я ну я, напевно, з чергової частини вже, наверное, визвав чи що? Ну такі все одна Ну так, напевно, ну, сейчас мене будуть, наверное, жарити, а? а? Ви такі умні тут, як... Я, я напевно, для чого тут стою? Ребята. Ну Да я сейчас тоже не хочу, чтобы вы ты покинула этот его и там курила там. Да умники, ты что просто копируешь? Надо еще, потому что не понравится. это легко взлетит. Слетит. Есть фомка? Что? Фомка есть? Что? Ну фомка. Сич... так ты бачишь, что сейчас по жизни не дуже квапляться. Понял? Не да, мне да, так да, С той стороны еще больше дыма, понял? С нашей стороны. Да. Олег, на прием. Да, Тогда сильно будем выгонять. Вы меня? будете отвечать по закону, я вас ну, предупредил. Да, да, да. По закону у вас нет беджиков по инструкции ДСО, у вас должен быть бейджик да. и должен быть э, фото и название фирмы, блядь. А вы мне что-то рассказываете, люди в черном. Н Нерон спалил Рим, а ярыч, а ярыч э, гостиный двор. да, химлаборатория. Да? Да. Хим -лаборатория. да? да. Давайте машину откатываем Откатываем? Да С той стороны позвонили Еще больше возгорания, чем тут Вообще все контрактовое застелило дымом Вратувал плакат. Да. Вот так вот сегодня реконструируют будильник. Доводят их до значения. Я, я был внутри там до последнего. Потому, там сейчас горит крыша, взрывается металл. Я видел, когда еще не было сильного возгорания, только дым шел. Шел сначала здесь. Потом здесь и с той стороны, и через, вот так видите, такие окошки чердачные. Да, да. Так вот два окошка не было огня, а потом был. И я считаю, что такое могло произойти только если в разных местах подожгли. Там ценная библиотека внизу. Так я давно говорю, пожарные не хотят. Не хотят. Я, У мене є відео, як я їм об этом говорю много раз. Тут із 4 годин, а воно горить із зводчи, звідки. І ця машина тут стоїть, як подоробало. Так, а, є командир, є командир, я к нему підходив, сообщил йому. Я машину. Так ось Андрій каже, що немає поїдуть? Це не я їм сказав, це вони мені сказали. Мішків там небагато, їх можна було розкидати. Ворог не задушать, тому що горить весь чердак. Це буде небезпека. Ну, так. Все, крапка. Треба туди, звідти треба тушити. Вам краще, вони, щоб вони згоріли чи що? Ні, ну що ви говорите таке? Треба, щоб потушити вогонь. Ну так треба. А Вогонь не можуть потушити, тому що він зсередини горить. Ну. А туди, а там я немає ні однієї машини. Через 15 хвилин після початку пожежі я цю машину і сказав, на стоїть машина з парковом, змінити тягне. Той же черговий, що і тоді, коли речі. Я кажу, щасливий чоловік. <світ> <світ> тоді погром був. <был>. Я теж <світ> думав, що погром. Почав стук. Я раз і на второй етаж з туалету смотрю во двор. Нема, нічого такого. Подивись, подивись, нема. Ви Пошел... ж на низ дивитесь, наверх, не дивитись. Пошов по, по одному крылу, по, по второму. Сюда вниз стучат. Понимаю. Я... Не, не, башка попадет, не, дырка не будет. трогайте меня руками. Который сейчас сейчас символ, <просил> Дима, я фанат твой просто. Я не могу не снимать, когда вижу тебя.

Вот там, дальше. Тут мы уже трохи сбили, вот там, Витя, дальше. знаете, что когда идет, э, когда идет пожара, как бы нельзя находиться на этой территории, нет? Ну, если вы мне теперь рассказали, буду знать. Спасибо. А, Что что осталось. ...реестры органы не включают, что одна из причин пожара – это тянущий пожар. Вон еще даже дымит что-то, смотрите. Вон дальше дым.